ощущение, что мы сейчас в воду приземлимся. Как низко. Так, я наконец-то прилетела на север Испании. Он существует, и где-то в Испании не так жарко. Я пока еще не осознала, что мне бросается и не только в глаза спокойствие здесь, сразу с аэропорта начинает. Ну и то, что я уже рубашку надела, хотя печет солнце. Несмотря на то, что я очень устала добираться до города, и смотрите, как прикольно. Здесь по туннелю можно идти. Это самый красивый и уютный туннель, который я видела в городах Европы. Обычно это самое неблагополучное место, а здесь вон даже какие-то картины висят. Кофе. И жду времени заселения. Расскажу вам, как я сюда добиралась. Я решила не дожидаться автобуса у аэропорта. Решила пройтись. Шла по Google картам, да, которые вели по одной стороне. Один раз перелезла, перебежала пару раз дорогу. Уже все равно было. Показывает, что есть какой-то автобус. Понимаю, что я прихожу на эту остановку, и машины едут в одну сторону. А по идее автобус должен ехать в другую сторону. Он остановился, наконец-то. Я уеду уже в город. Но там нельзя платить картой. И телефоном нельзя платить. И женщина какая-то, моя спасительница, героиня, заплатила за меня. И вот я приехала в город наконец-то. Город совсем другой, что это не Барселона. Сразу как-то вот понятно. По ощущениям. Ну, я думаю, по внешнему виду тоже. Например, вот как выглядит вот этот дом. На мой взгляд, он выглядит абсолютно не по-барселонски. И вот этот дом. В целом, какая-то архитектура, я не знаю правильных названий, не такой же, как в Барселоне. И мусорки, посмотрите, они другие. Какие-то магазины, забегаловки на первом этаже, которые выглядят тоже максимально по-простому. Так, наверное, можно сказать. Зато посмотрите, какая крутая библиотека здесь. Я сначала вообще не поняла, что это за замок посреди улиц стоит. Мне говорили, в этом городе много бабулек и дедулек. И пока что в целом все так оно и есть. Мне кажется, это показатель хорошего города, потому что бабульки и дедульки не стали бы жить в городе, где некомфортно жить. Для меня это вообще не минус, а показатель, наоборот, хорошего уровня. Храм городской, вон там стоят мусорки. Это, конечно, все портит. А тут прям сразу рынок. Кантабрия, под слово. Это название региона на севере Испании, собственно, где я сейчас нахожусь. Сантандер – это центр, главный город этого региона. Любят эти шиповатые шпили. Зашла внутрь рынка, и все там сидят, кушают. Я думала, здесь просто овощи будут продаваться, а здесь не против сама так посидеть, честно говоря. Вау. Идеально. Только я вышла с этого рынка, и смотрите сразу, какая аллея красивая к воде. Мне кажется, я иду просто идеальным маршрутом, чтобы хорошее впечатление словить. А это здание, посмотрите, это, по-моему, как музей современного искусства. Заметила сразу, как вышли с самолета, здесь воздух другой, запах. Все связано с тем, что здесь вода рядом. И вода не просто море, а океанический такой ветер. На солнце жарко, но в теньке прям хорошо становится. А это еще день. В общем, климат здесь другой. Классный. Мне нравится. О, сядь на картаны. Я поспала, и теперь у меня есть немного сил, чтобы жить дальше, потому что я просто валилась с ног. У меня болели ноги в кроссовках. Самое такое, мне говорили, что здесь дожди, холодина, возьми зонтик. Вы видите дождь? Вот так выглядит спасение. Как же повезло, что мне могли подогнать сандали. Все, в кроссовках больше не ходим. И вот кто сегодня я. А ты? Гонзало. А ты? Твой ирмана. Короче, да, в этом городе я Гонзало. Из интересного, что до 8 вечера кухня практически везде закрыта. Вот. Классическая Испания, где все закрыто. Здесь зеленый человечек показывает, как правильно надо переходить дорогу. Называется «Сделай сам себе каталонский тост». Масло, томат, хлеб. Инструкция простая. Ну, я сейчас видео снимаю, правильно? Наверное, можно. О, крутяк! Кушать эмпанады, смотреть на вид и сидеть на парковке.
смотрю на эти виды и все пытаюсь осознать, переварить, что так выглядит Испания. Вот эта деревня, она мне очень напоминает Сан-Поль-де-Венс, где я просто бегала и восхищалась этим каменным улочкам, домам. Вот, очень похоже на самом деле. То, что такая маленькая, но испанская деревня. Но момент в том, что обычно про такие места знает много людей. Ну, вы видите, сколько людей, кроме нас, еще в курсе про то, что здесь есть красивая деревня. Ой, там маленький такс идет. Ой, такой ты грустный, маленький таксушка. Совсем не постриженный. Ой, как грустно. Деревни — это, оказывается, всегда хорошо. Север Испании — это очень круто. Таксы — это весело. Вот, собственно, все выводы этого дня. Я слышу там кур где-то вдали. Мне кажется, мы идем просто по какому-то дачному району от одной деревни к другой. Звуки птиц, насекомых, ветра, листьев. После такого хочется жить где-нибудь в деревне. Мне кажется, то, как я выгляжу, это вообще мимо. Если жить в деревне, то точно выглядит не вот так. Я нашла пятнистых коров. Я каждый раз так рада видеть пятнистых коров. Мощно. Ты проверяешь, да, задание? Атмосфера пить кока-колу на заправке. Потому что путь долгий. Я выгляжу ровно так же, как чувствую себя. У меня все на лице написано. Единственное, что я надеюсь, что я не загорела, не сгорела опять. Я могла. Потому что, мне кажется, я просто не признаю существование SPF для тела. И мне так нравится вот эта атмосферка. Здесь есть и казино, и сигаретный автомат. Лучшая заправка. В лучшем стиле. Мне, кстати, так нравятся заправки, атмосфера заправок. Не знаю почему. Мои вкусы специфичные. Где-то идем. Уже не важно в целом. Я поела мороженое, мне вообще классно сейчас. И не важно, что здесь только вот один дом и дорога. Туапсинский район какой-то. Мне так понравилась вот эта лавка под мостом. Мне так нравятся здесь улицы, где ездят машины, дороги. Кажется, решает зелень. Все такое небольшое, 2 полосы всего. Проложила маршрут до магазина, а он идет вон туда. Вау! Не думала, что маршрут до продуктового магазина выглядит как-то так будет. Это чисто кантабрийская такая история, то есть местный вариант тортильи. И выглядит это очень аппетитно. Друзья, вот это 3,5 евро, которые сделали в данный момент меня просто счастливым человеком. Я сколько-то видео назад жаловалась, что типа тут тоже жарко, где дожди обещаны, и радуюсь этому, потому что я уже забыла дождь. Я не видела его с того времени, и вот. Оба! Лягушка! По рекомендации хозяйки квартиры и интернета решили перебраться на вот таком вот катере на тот берег. И что прикольное, что туда-обратно билет стоит всего 6,5 евро. Красивый. Кто-то сейчас испачкает все ноги. Сейчас очень повысились риски, что я после этого захочу жить где-нибудь на севере страны. Но я не могу, это равнодушно смотреть на это слишком просто смотреть.
Я очень люблю северные виды вот такие. Как красиво выглядит эта дорога. Вот про вот эту зелень я говорю. Как в Балтийске. Вот. Вот такая новая ассоциация всплыла, разблокировалась. В Балтийске, в Калининградской области. Тоже такой пляж красивый. Послушайте звуки. Мне нравятся домики в этой деревне. И вот надпись Welcome Pizza Lovers. Вот эти деревья меня очень покорили. Испанская лесная деревня, в которую я влюбилась. Вот сюда приплывает катер. Вот там Сантандер. Я готова перебираться куда-нибудь сюда. Но это надо завтра меня еще спросить, и еще через пару дней, чтобы уж наверняка. Но вот сейчас такая мысль меня посетила и не покидает. А вот теперь мы плывем назад, вот здесь вот, с чьей-то доской для серфинга под ногами. Сели, конечно, в самом Сабука. Красивым видом. Эпично сидит, смотрит. Короче, вот так вот и передвигаться, если жить в этой деревне, вот таким транспортом до Сантандера. Классно же. Ой, друзья, мне кажется, это просто лучшие 6,5 евро, на что можно потратить. Ты плывешь до остановки, куда тебе надо. Да, это не речной трамвай Венеции, где не сесть, не встать, не подышать, да. И вот рядом с тобой Сабуньки, как собака пристроилась на собаке. Я очень хотела мороженое, взяла вот такое. Здесь оно стоит такое, 2 шарика, 3,8. Это что, сочинский пляж? Чувствовали бы вы этот запах травы, который здесь сейчас есть, от этих газонов и от этих вот деревьев. А так мы идем вот по этому красивому зеленому пути к маяку, туда дальше. Оба. После таких кадров и таких мест, конкретно мне просто здесь есть вот это все. Когда я вижу вот такие обрывы и думаю, это лучшее, что я видела в своей жизни. Я пока на эмоциях, но, чтобы потом не было резких удивлений, что я говорю, я уехала в Кантабрию жить. Это я. Камбуча не самая любимая, но хоть какая-то. Тоже вкусная. Устала ходить за эти дни, но не меньше устала от этих эмоций, впечатлений, которые я получала от тех мест, где мы были. Завтра я, вернее, уже улетаю назад в Барселону. Я не хочу раньше времени об этом думать, да, какая там погода в сравнении с местной погодой. Вот. Но в любом случае вы уже все поняли по моим эмоциям, по моим словам во всех предыдущих видео, что этот город был случайный, я не планировала заранее как-то сюда ехать, но все случайности не случайные, то, как я здесь оказалась, и то, что я здесь узнала, и все. Я не знаю, в общем, к чему это приведет. Я бы сюда хотела вернуться, не знаю, в каком, как это сказать, с какой целью сюда вернуться, но, по крайней мере, я теперь наконец-то разблокировала представление, как выглядит север Испании, и много чего важного уношу с собой вместе. Век живи, век учись, в общем. Надеюсь, вам было тоже это все интересно. Пишите, будет мне всегда интересно почитать, какие впечатления это оставило у вас. А мы с вами увидимся опять